Датчик так работает, но так не должно работать. Вот так. Это как бы посторонний звук уже. Я как раз хотел у тебя спросить. И как шипение есть, да? Смотри. Слушай, внимательно. Как воздух, слышишь? Но, может, к сожалению, отчетливо не слышно, но вот стуки вот эти, да. Ну вот это не клапан. Откуда отсюда должно быть? Это что у нас вот это?